Абозвав Лукашенка дальтоніком Кадиров намікає, що Бастрикін перейшов красної лінії і йому хана Медвідів вийшов із Унинія і Ліз Запоє, і духів викликає. Говорить про право, а вийшло наліво. Що вони відновлюють смертну кару, відловлюють мігрантів і шлють на фронти, і заселяють казарми іншопланетянами. Це все реально у них відбувається. Мене звуть Олена Центила. Погнали. У їхній лепрозорій, по ходу, препарати не прострочені. Нарешті завезли. Навіть Соловйова з його стійкою, стійкою стійкістю на лопатки вклало. Я навіть не знаю, як починати програму. Тобто, мабуть, треба поміняти всі фани, поставити якісь больничні. Тут такая справа, что меняй, что не меняй. А нож, э, э, если публика потерпевшая, то что лечи, что не лечи. Вот такой получи. Тут новая версия казки про 12 месяцев подъехала. Леди претензию выкатала. Готовы? Январь, февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь, июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия. Одну букву різниця в категорії зробили. Какой Как вам такое, блюстители велика культуры Рус? с фантазией плохо. Раптом что у нас Червень и Липень, Але пані без панами. Може, до речі, в цьому причина, що вилазить дурачина. Далі валить на пальмах жот. У мене вопрос. Мої хороші, ми взяли це откуди, з Америки? Октоба, ноябрь Десемба? Почому у нас не свої місяці? Почому ми, Росія це головне звено миру? Чому ми взяли місця з Америки? Почему? от почему главне звіно решило за одну Америку укусить, а вийшло так, що і тут назви місяців украли. Але тільки що саме не ясно. Да. Вот ну, а на ж, зі нада. От почому росіянці переводять як НІКОБЕР. Ну, якщо один іюнь, а другий – ні. про десембер взагалі говорити немає чого. Раптом що в США претензії до назв місяців немає. Це ценами с вами ничего, но главному звену есть, вот она, причина всплеска дурачины. Я путаю июнь, июль, уверена, у всех такая проблема. Меня подруга пригласила на свадьбу 5 июня, я приехала 5 июля. И что меня никто не искал, это уже другой вопрос. Я уже поняла, что это подруга недалекого ума, потому что не искать меня на своей свадьбе, это уже такой диссонанс, диссонанса диссонанса. Диссонанс, диссонанса, диссонанса – это лозунг Лаптистана на ближайшие 0- лет 10. Барышню на работу в пропагандистский пул. Доставайте стул, представляйте в студию к Соловьеву. Учить будет. Показывает словесное упражнение ради унижения. Только ведь понять никак не могу, кто кого унижает. Соловьев, того на кого вопит или соловьев самого себя. Ведь тех, на кого вопит Соловьев, ну вот эти припадки, вопли, сопли, интересуют. Ну, приблизительно никак не интересуют. Примером мастыла Урсула фон дер Ляйен, что Соловьев там где-то лает про европейскую армию. Урсула еще не успела уступить должность, как тут же заговорил о создании единой европейской армии, запросив при этом ни много ни мало 500 миллиардов евро. Я прям вижу, как у Урсулы, вы не заметили, у нее прям усики стали пробиваться, вот усики. Вот чувствуется, что скоро вот начнет зиговать, вот просто этот «Ай, Вот это все это, все это будет. «Ай, вот, вот все будет скоро. То есть уже, Джек это будет, она так пока ручками, все на английском, но вот это Урсула... Фондер -Грубер, она, конечно, звісно, тварь. тваринпалітес. Мені цікаво, крепко заради якої реакції пропагандохороводи от отак відкривають рот. Чи їм за кожен вихліб жовчі премії дають, чи пряника, чи таблетку хорошу? Ну як і чим по голові, або по чому там по привичці Лукашенка карманних гавкателей гладить. Ну вот нагладіл до на язики у Солов'я. Той вирішив похвалити Лукашенка, але як там? Что-то хотел, но не зумів, и диагноз установил. обезвал Лукашенко дальтоником. Они не очень хорошо понимают, с кем имеют дело. Александр Григорьевич, судя по всему, дальтоник в вопросе определения линий. Для него нет красных линий. У него правильный политический дальтонизм. Чуть что, он просто сразу вмажет. Потому что Белоруссия Люди не может... А Белоруссия... Белоруссия... чтобы слово дальтоник использовался смысле. <существует> Более <существует> чем. Скандал, скандал. Кадыров Бастрыкину там напихал. Бастрыкин, то який следчий комитет у них учолюя. Как говорится, он во главе, он сам глава, но голова, но в голове на рыга на. Не иначе. Вымагая заборонити никап. Терминово. Никап – це мусульманский жіночий головный убир. Раптом что. Надо срочно все это запретить. Ну и конкретно, что происходит сегодня, да? В Дагестане последний теракт кто совершил? Исламисты, террористы в ростовской тюрьме кто совершил? Террористы, исламисты. Но они даже смогли принести свое знамя исламского террора на нашу территорию. Поэтому срочно в Госдуме надо реагировать на эти явления, коли мы завозим сюда людей. Это отдельная тема надо, не надо, я считаю, что не надо. Вот. Мы должны регулировать их поведение через принятие новых законов. И принятие законов должно быть быстрым и оперативным. Пока же быстрее быстрого и оперативнее и оперативного отреагировал Кадыров. Назначил своего 27-летнего племянника секретарем Совбеза Чечни. Кадырова Ландия ширится невпынно. Ну, хорошо, хоть не 15-летнего. Усы выросли и в интернете. Не блокируют, и возраст подтвердить не требует. У Кадырова тоже не требует, потому он в ответ Бастрыкину видео записал, Но видео не выдаме. Написав видео, у него рот закляк, того взяв и просто накаляков. Я хотел бы сказать Александру Ивановичу, что в таких высказываниях необходимо быть предельно аккуратным. Многократно говорила, и еще раз подчеркиваю, что мусульмане не совершали и не совершают террористические акты. При этом очень надеюсь, что Александр Бастрыкин впредь не будет сравнивать ислам с террором. Если высокопоставленные чиновники уровня Александра Ивановича будут позволять себе делать такого рода заявления, это может закончиться крайне плохо для общественно-политической ситуации в стране. Ать! А Кадырову можно так пугать? Все население это или специально попросили именно так сформулировать, абы все население знало читко, кто винен и на кого валить вину и вешать у всех собак. Вангую до нових терактів відповідальність за які на себе візьмуть екстремісти, але все одно відшукають український слід: три, два, один. Ну а поки шукають, як його сісти за столи, перемовин, аби зробити вигляд, що не сідали і взагалі говорити не бажали. Внімання перепалка з затиканням ртов в прямому ефірі. Як тільки мисль стала прориватися в пропагандісткам шоу, так попов ушов. Ну як подводу рот гостю прикрив ні гоже сумніватися. Угадайте, в чем? Сейчас объясню. Так как военного, как правильно было сказано, решения у конфликта не существует, а слово «вообще», так. вот, ни в то, ни в другую сторону, есть никакого там ничего, это все как бы надо уже принять. Вот. На этом фоне, естественно, вопрос будет, какие будут переговорные позиции. А переговорные позиции будут зависеть только от двух вещей. Первое, естественно, от финансовых возможностей. Не от Меланшона. А, она будет... Не от Борделы, не от Трампа. Они будут... будут зависеть Переговорные позиции. Переговорные позиции. Переговорные позиции четко уже обозначены господином Правильно. Путиным. Только на... По пунктам. Только напомню, что в степень их достижения, как и, собственно говоря, позиция переговорная, насколько их можно будет продавить не военными силами, а дипломатическими позиции... Русскопаспортные. Вы же внимание обратили, как глаза у Попова укатились на условия финансовых возможностей. А почему? А потому что финансовые возможности есть на войну, а на вас паспорта носителей нет. Потому что Тоді пейса. тоді пейса. Привіт, і не треба порівнювати, що у нас. У нас війна екзистенційна за право жити, вижити, бути. І коли хтось вирішує порівняти, що у них там, а у нас тут, то у нас війна. Ну раптом хто забув. А вони тільки хочуть, аби ми все на них озиралися. Вони і далі брешуть і собі, і нам, аби ми про щось там з ними домовлялись. Да, пожалуйста, є план Путіна. Садіться за стол. Обсуждайте. Вопрос, кто будет садиться. Будет, соответственно, садиться... Не знаю. Бардела? Бардела, да. Я на это посмотрю. Вот. А... Или Гевин Ньюсом из Калифорнии. А, да ладно. Ну, может, Хрюша и Степашка из «Спокойной ночи, малыши» за повышение налогов свинья и заяц уже топят. И когда вырастут, то смогу помогать другим с помощью оплаты налогов. Без наших налогов государству не обойтись. Большие налоги вже в путі. А от ця мікрофону мягко м'яко кажучи, вирішила відкрити Америку. А ні, Америку у них не можна. А що можна? Ну відкривати, крім рота. Відкрила та хай буде банку консервну кілька автоматів. Противна така. І почала собі медаль розвішувати. Мов она за кримі ракети, ну не хочуть почему чому-то об этом. А так все хорошо начиналось. Она кричала, так старалась, Но ні. Ракеты добра долетают всегда, да? А логим чему-то это не очень И теперь, когда я говорю о том, что несмотря ни на что русский Крым будет продолжать курортный сезон, вы меня обвиняете в том, что я людей призываю ехать туда, потому что мне трупов нужно? А вы, твари вонючие, ответьте мне на вопрос, кто запускает ракеты по Крыму? Кто запускает ракеты по Курской, Белгородской, Брянской областях? А кто это? Так а кто же? Кто же запускает ракеты? И куда же делась приставка «добра»? Ракеты «добра»? Россиянский ж ноу-хау. А вы, твари вонючие, ответьте мне на вопрос, кто запускает ракеты по Крыму? Кто запускает ракеты по Курской Белгородской Брянской областях? Хм. Може, не треба так про своих спиучастников, они же соплеменники. Они ответ знают, кто ракеты запускает? Владимир Владимирович Путин. Товарищ президент Российской Федерации. Здравствуйте, товарищи! И отдельный повод для гордости фуфайка носителей, скрепоблюдителей и больше сотни дружественных ракет они уронили на своих же. Свои, как то кажут, ну, вы в курсе. Не зупиняйтесь. Давайте что, Серьезно. Дон горит, пятый день. Это настоящий геноцид населения нашего района. А у них что? Урочисто ни что. Точнее, формула ни что перетворили на «нищоще» размовляя. что Ну что, я наконец-то дорвалась до заправки. Сейчас будет сосисочка. В общем, у меня сегодня двойная сосиска. Все равно не А на хиба, нам знать про эти подробности мизулинских кулинарных, а хоть какихось инших сбочин. Что она там очень-не очень в себе, это уже давно видно, слышно и чувствуется. И чтобы причину придумывать не пришлось, пришлось перекрашивать стены. Серьезно. А бы сказать надышалась, там целая бригада старалась. По каким-то причинам в театре, где проходила встреча, начали красить стены. И я нереально надышалась краской. Часть встречи в итоге пришлось проводить на улице. И поэтому чувствую себя не очень хорошо сейчас. Не очень хорошо, не очень хорошо. А кому чтобы там на Руси жить хорошо? Теперь меня спрашивают, Илюха, ты вернешься в Пермь? Ребят, вот это мое утро субботы нахрена мне перья. А еще хорошее в Лаптистане живется в деревне Духовка за продуктами ползком. Ну а как? Великая, могучая федерация ползучая. В этом году вот такое было водополье. И у нас это единственный мост. Вот в таком состоянии. вот чтобы нам попасть в деревню, переползаем через доски. Щоб попасть куди, та вотана поползет туди. и обратно вот отползет ще краще заживеться вже. от-от. в липні вже газ дорожче. У них тільки для приготування їжі на плюс 23%, щоб про решту казати. І тут теж не порівнюйте наші умови. У нас війна зруйнована в пекло енергоінфраструктура і у ту боздуру країну газову камеру. Так от для них є і хороші новини. Для третьего населения газ не подорожает. У них его газа попросту нет. Газ в России есть, люди есть, а у людей газ нет. Ну, лаптистанцы, вам привет. Сколько еще глотать и не роптать сможете? Или нормальненько привыкли настолько, что уже и не больно, и даже не горько? А что, с ума сойти? Это у вас перегрев. Ну, это перегрев. Вы не понимаете, это перегрев. Дабы тушить перегрев в Белгородской области, местным раздали огнетушители. Ну, пожарные ехать тушить отказываются, поэтому все сами, сами. Как там и коня на скаку, и в горячую избу. Самый той шанс и прывет в реальном житии испробовать. Нам раздали огнетушители. Бабе Шуре, 84-й год. Она будет лазить по крыше, и бегать по соседям, тушить дома. Тушить – не соседи душить. И остальное – не гра слив. Вони там с таким не играются. И целиком серьезно, точнее, серьезнее никуда, вбивают у головы своим раболепным все переваги и великолепие смертной казни. Вот эта идиотская абсолютно полемика, которая была на этой неделе вокруг смертной казни. Дорогие друзья, прежде чем вы пишете простыни, и демонстрируете всему, э, как бы, медиапространству то, что вы делали лишний раз. Вы откройте сначала текст Конституции Российской Федерации, прочтите, что там содержится. Да, Конституция – это основополагающий документ. И когда вы поймете содержание Конституции Российской Федерации, вы откройте, пожалуйста, определение Конституционного суда по этому поводу за подписью Зоркина. После того, як ви вот з этим ознакомитесь, у вас уже не будете желання нікого вступати в полеміку. Полеміка слово ж яке з кишені запелюженою витягнув. Полеміка в Рашкостані. тут самим не смішно, і так аби зрозуміти, чим вони прагнуть насмішити, що у них там в тій конституції написано, де полеміки немає і бути не може. А пропагандистів розриває. Так, от, нікакой ні поворот на смертну кару мораторі. То є снова лі обманули, то ли обманулся, то ли обманувають. Ну або ж усе докупи. Смертну кару на російщині не відміняли, а якось призупинили завбачливо. Угу, а тепер кажуть, щоб знову, ніби за законом, потрібно конституцію змінити. А для них таке забава. Зрештою, вони, походу, ні на секунду не припиняли вироків дію приводити. А как иначе называть вот эти массовые отсылки на фронт? Операция, утилизация? Нет. Пакетизация? Нет. Исполнили сполна? Ведь жизнь им вовсе не нужна. Мать мне сказала, говорит, давно еще, когда я еще был ребенком, сказала, говорит, я рожу три сына. Один для себя, это отец, она его называет сыном, брат для каких-то неопределенных задач, а третьего сына, то есть меня, для государства. Ну, я человек государства, буду выполнять поставленные задачи для государства. Меня с детства воспитывали, меня, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность. Даже. А у нас сейчас, нет, понимаете, там сказать, жизнь для нас главная.

Захватіли і зутюжили Маріуполь. А тепер вот это? Мало в Маріуполі розстріляли? Лише за приблизними даними вбили щонайменше 20 тисяч городян. А скільки під завалами? Скільки зникли безвісти? Скількох силою вивезли в Росію в в'язниці і на підвали. Звозити в Маріуполь? Ну що? Мало ви туди поназвозили такого, що місто ледве вивозить. У нас возлили такое, что они хотят того, а не видеть, а не чуть. День добрый, слушаю вас. День добрый, Михаил Владимирович. Я, значит, у вас объявление там на вита, значит, Ленинградская воссе. Кромна там вроде, да? Или квартира, или что там? Это в трехкомнатной квартире. Там холодильник есть, все замечательно. Один момент. Собственница... Хотела бы сдать именно русским арендаторам. Знаете, вот прекратите этот шовинизм. Ски вы бессовестные. Прекратите шовинизм, бь. Именно ваши земляки так вот повели себя, что запугали Знаете всех. Что? Именно домашних. не мои земляки, сволочь, ты, ты подойди, бь! Я тут живу, я там, говори со мной. Понял ты? Я занимаюсь... <и> Я на тебя суд и бегу, <и> <и> Не вот говори таким людям А чему удивляться? Они же мигрантов используют, ну так как им нужно, им нужно, так и используют. Хоть чучелком, хоть тушкой, хоть расстрельной, на игрушкой. Никто и не приховывает Россия мигрантов в вид ловлюе. Мы более 30 тысяч уже отловили таких нежелающих. Получится гражданство желающих встать на воинский учет. Вот. Поставили на учет и уже порядка 30 тысяч их направлены в зону специальной военной операции. Нам говорят, зачем это нужно, товарищи. Рыть окопы и укрепление создавать. Для этого нужны действительно хорошие рабочие руки. Они сегодня пополняют ряды наших таловых подразделений, которые эти... Меня... Строго. Ну, самое главное, я начал с того, что зачем это, это нам надо. И выбор из Вот я взял в интернете, нашел, пока ехал. Правительство в январе этого года приняло очередной план по реализации миграционной политики в Российской Федерации. Там дальше этот план ну тихині неразборчиво, але ви ж можете вполне доходчиво, цілком зрозуміло і детально розписати, розказати і спрогнозувати в коментарях. Звісно, вони для вас відкриті, для нас важливі. Ви допомагаєте просувати наші програми. Для них вони пекучі і болючі. Бо ж. Правда, очі колотиме. Аби не так сильно колола. Покажу вам, що мололо медведів. Медведів, тот, що не ніоділ, вдруг внезапно, асміллял. Ну а що йому залишається? Лише коментувати коментоване. От як вийшов із міркуваннями про роль міжнародного права. Раптом би якась держава на р починається на самі знаєте, що закінчується, вирішила те право міжнародне ні в що поставити. І тут прямо смілива заява намалювалась. Медведєв на самого себе наїхав. Не может быть международного права одной страны, что нам сейчас пытаются навязать. Просто не может быть. Если нет согласования воль, нет международного права. Наглость и безрассудство одной сверхдержавы нельзя блокировать международным правом. А? Но это на самом деле так. Зафіксуємо Медведєва спеціально випустили, аби він зафіксував нагласть і безрозсудство Росії і загласування воль в їхньому розумінні це коли Путін один і Путін два, якась на кшталт Ковальчука і іншої Шубадубадубади якоїсь там дурні узгодять, коли права башня Кремля загласують левая. і що мастили вони право. Міжнародне не вірять тему міжнародне. На тоді тримай підводне. А та статка в Чорноморського розфлота сталася ще менше. на майже 30 штук. Тобто третина нами знищена. А все чого працюють наші армійці. А ще нептуни і магори. На магори для гор збір. От ви знаєте, що робити. Медведів теж тільки приготуйтеся, і не треба громко ржати. Медведів буде возраждати. Важно возродити сам дух співпрацювання. само желание договариваться. Дух, угу. Вызывайте спиритический сеанс, приреченный, бо как можно выкликать те, чего не было. Ну что ж, если нет других идей, вызывайте Катю Лель. И они вызывают с инопланетянами на пару, точнее в тройничке. Подручка и подружка тоже видела, ну или нет, инопланетяне, вам привет. Они всегда окружают, берегают, и это здорово, это прекрасно. Некоторые говорят, мы к этому еще не готовы. Я вас понимаю. Кто-то ну, говорит, мы с ума сошли. Да? С да, это, это нормально. Потому что так случилось, что в жизни нам это дано. Но всему свое время, и время это пришло. Взаимодействие пришельцев и человека. Каким образом, у меня начинается мурашки по телу. Каким образом будет наше взаимодействие? Как скоро оно уже начнется в реальном нашем материальном мире? И как пришельцы? могут иметь воздействие генетически на деторождение человечества. Ой, а чем же не решение, генетическое свершение? Что там у них за надзадача? Плодиться бездумно и размножаться, а не могут? Наведь корень петрушки, привязанный крепко до петрушки, не допомагает. Бабы больше не рожают, а меньше, пожалуйста. Ну а меньше им не надо, больше надо, больше ада. Ті люди, які сьогодні знаходяться вот в расцвете сіл, які повинні создавать сім'ю, они воспитаны на стереотипах, том, что не надо плодити нищету. А що нада плоді за рубку можна ставити наратив. щастя не в баблі, а в російському лайні відпрацьовано плодити лайно охочих давно в черги ставлять на пакетизацію або в яку там чергу таких ще записують. Я не вижу перспектив в России, я не хочу тут рожать, я не хочу тут выходить замуж. Уговаривать, отговаривать, так сказать, как сказать, взялся вот этот останкинский громкоговоритель. Ихня песня гарная и Нова починают и изнову. Нет трущобам, даешь, пусть молодежь свои квартиры заимеет. 18-45 лет это тот период, когда человек готов к тому, чтобы ну, <связать> не только создавать семью, но и производить детей. Так вот когда мы с вами смотрим на молодого человека или молодую девушку 24-25 лет, которая, с которой требуют эм, дополнение заполнение документов для получения ипотеки, там, и тем более льготной ипотеки, то что они могут предоставить? У них еще нет сформированного профессионального э, статуса, то есть они не обладают достаточным объемом заработной платы и так далее. И так далее. Большой вопросик. Как-то нет статуса в сорокет или из зарплаты. Вы же там в богатой стране живете, и все завидуют. Американцы в очереди выстраиваются. А, -а, -а не американцы. Вот они засомневались и в очереди не выстроились. Россиянцы за вашими этими ипотеками тоже. Бо воно, есть такая традиция московская. Взял кредит, готовь пакет. Черный. Ого. но ибо же расплатиться можно исключительно грабовыми. Потому и в лобовые атаки идут заемщики банков. Говорил что-то мельком, что маму все равно надо ехать, потому что кредиты платить ведь надо. Я подумал, что рискнул ось повезет. Боялся, что погрязну в долгах. Но если бы мне бы предоставили правила выбора, я бы, скорее всего, бы не поехал. Потому что было что терять. Может, и хорошо, что он стал на минуту. Остался жив. Все вот эти ребята, которые с ним там были, А Дівчина, квадратний ви... метр стільки денег стоїть. Відповідаємо Соловйову 185 тисяч рубликів, квадратний метр в середньому поражці. Москва 435 тисяч в і 529 тисяч. Це якщо нові будинки, але вони пішли далі. Вирішили тих, у кого дітей немає, прирівняти пара-пара-пам до екстремістів. Серйозно ми з вами зараз активно готуємо законопроекти по. недопущению распространения child-free, э, такого течения, которое ограничивает распространение. Э, вот, и, в общем-то, говорит о том, что не надо сегодня девушкам, особенно молодым, рожать, можно обойтись и без детей. Вот, э, таких идеологий, э, так сказать, много, экстремистской направленности. Соромно вас А Оце прагнення залізти в ліжка під білизну, змусити викласти медичні проблемы, довідки, виправдання інтимні виправдовуватись. Воно ж Бо того, що всі інші проблеми в Рашкостані вже щезли? Ну, чи як? Тепер на столбах позори вивішувати будуть тих, хто бездієтний. І що іменно вивішувати, ліцо или приліцо? Ну невже вони правда будуть більше народжувати тепер, після такого закону? Серйозно?